Вітаю телепроект Лінія здоров'я для усіх тих, хто зараз дивиться Вінницьке державне телебачення. Ми працюємо в режимі прямого ефіру, Телефон студії 61-1606. Сьогодні мій гість Олександр Мехамиколайович Трамбовецький, директор регіонального медичного центру відродження, медичний психолог. Вітаю вас, Олександр Миколаївич, у нашій студії. Ми сьогодні будемо говорити про те, від чого залежне людство, що з часом приростає в звички, а потім і в захворювання. Людство завжди, напевне, залежне від своїх бажань і певних потреб, від якихось спокус. Є хвороби, які передаються спадково, є хвороби, які набуваються в соціумі, а є хвороби, які, можливо, людина сама черпає від життя, в якому формує свої звички і бажання. Олександр Миколаєвич, якщо говорити про алкоголізм, тут є доля спадковості, що все-таки це соціальний чинник? Здесь є все, абсолютно все. Два в одному. даже больше даже 10 в одном здесь во-первых и наследственность во-вторых и особенности организма который был травмирован это может быть химическая травма вирусная травма вирусная инфекция вызывает алкоголизм гепатиты различные это может быть все что угодно вот болели сейчас нету атомных подводных лодок у нас на Украине. Раньше было очень много моряков, которые ходили в море. Они дышали там особой смесью, после которых у большинства людей формировалась алкогольная зависимость. Это тоже очень важно. К сожалению, это такой яд. Он формирует зависимость. И что бы мы ни делали, чем бы мы ни занимались, этот яд влияет абсолютно на общество. Вы не видите фильма во вреде алкоголя, вы никогда не слышали поговорок о вреде алкоголя. Найдите художественный фильм, где бы рассказывалось о том, как алкоголь влияет на человека. Вы этого не найдете. Вы даже писание украинских Николы не и про шкоды алкоголя. Море, солнце, водочка привет по морю лодочка. Вот все, что мы слышим сегодня из эфира. Через каждые пять минут. И это связано с действием алкоголя на социум. Соответственно, и социум действует на человека. Поэтому все в одном, в этом страшном яде, который так влияет на человека. Людина Яка п'є, ніколи не називає себе алкоголіком, тобто людина, яка п'є більше, аніж можна вважати, що це просто якась компанія, яка дозволяє розслабитись. До вас звертаються за потребою чи людей приводять частіше? Ви знаєте, буває все. У моїй практиці був случай, коли один син, дуже відомий в Вінниці, молодой чоловік, привез мені свого отця. Він жив вдома з трупними п'ятнами, практично такое бізважування було. Тяжело-тяжело больной, глубочайший запой, 8-месячный. Его просто взяли, подмышки привели, вмешалась большая медицина, сделали ему реанимацию. Достойно сделали, кстати, реанимацию. Ну и мы поработали, человек не пьет. В основном, конечно, приходят сами. Приходят сами с желанием, большим или меньшим, сомнениями, неуверенностью в себе. Ну это такая хворь. Люди идут с тем, чем могут. Кто-то с болью, кто-то переходил через 22 различных там центра, всяких батюшек, матушек, всяких кочужанок и прочей дури. Объездился, пришел потом, и мы дальше уже работаем профессионально. По-разному. Александр Миколаевич, алкоголизм, как захворивание, сегодня лекуется? Алкоголизм, как болезнь, не лечится. И не верьте, что его можно вылечить. Это не грипп, это не воспаление кишечника и аппендэктомии этот вопрос не решить. Это болезнь, которая является измененным состоянием организма. И поэтому человек, у которого есть эта проблема, должен получать помощь практически всю жизнь. Она может быть разная и по характеру, и по воздействию на организм. Но она должна осуществляться постоянно. У меня было когда-то большое счастье. В 1993 году я стажировался в Дании. И Датское правительство у нас пригласило человек с Украины стажироваться. У них там пациент получает помощь бесплатно от государства каждый день, без разговоров, без сомнений всегда. Их прекрасный антабус он получает дома, если заболел, ему носят. У нас такого нет, к сожалению. Вот и это мы очень много теряем. Хочу объяснить всем. Если у вас начались проблемы с алкоголем, вы должны приходить за помощью всегда. Не надо искать. Мне уже хорошо, мне плохо, к сожалению, наш кишечник осуществляет главную его жизненно важную функцию – пищеварение. Осуществляется это благодаря флоре. Флоре 30%, 40% это дрожжи. Они перерабатывают сахар любого продукта, вот этого прекрасного яблочка. Они перерабатывают спирт кровопотока. И летом больше всего срыва у нас всегда и проблем именно в августе месяце, когда вся Украина есть черешни, абрикосы, виноград позрел. Вот поели и появляются проблемы с алкоголем. То есть человек как бы срывается. Поэтому любому человеку помощь нужна всегда. Кстати, шведские ученые доказали на мышах, на белых мышах, что мыши, которые ели фрукты, у них чаще возникает алкогольная зависимость. Александр миколаевич я в первую очередь за або с точки зрения выслушивания до Вас. Добрый вечер, мы Вас чуем. Добрый вечер. Чи добрий день, чи добрий вечір. Шановний пане Олександре, хотів би з вашою допомогою з'ясувати для себе таку особисту не проблему, а просто ситуацію. Кожен день, майже після роботи, вже розслабляючись ввечері, за столом, я дозволяю собі зробити один, два ковтки чи вина, чи самогонки, богоївку небезпечно пити. І я від цього не п'янію. Такий невеличкий тонус з'являється, я розслабляюся, відчуваю задоволення. Я не маю потреби більше пити там чим з чарками, але це майже постійно. Це є залежність, то що це на неї алкоголізмом я впевнений, це є залежність, чи це є просто погана звичка, чи це є, як кажуть, блаж. Будь ласка, поясніть. Це блаж, який називається алкогольний завісимость. Употребление алкоголя в любых дозах для снятия психического дискомфорта по оценкам Всемирной организации здравоохранения является чем? Алкоголизмом. Просто у вас такая форма алкоголизма маленькая, хорошенькая, и к великому несчастью вы ее не осознаете. Я хочу вас утешить, или вы прекратите это делать раз и навсегда, или вы станете моим клиентом. 70% що це буде. Якщо ви п'єте кожен день, в кінечному віку ваша клетка перестанет продуцировать ацетат до гідрогеназу і залежність почне прогресувати. Дай Бог, щоб цього не було. Олександр Миколаївич, ми почули від телеглядача, що це одна із форм, аби розслабити, зняти так званий офісний стрес після робочого напруженого дня. Сьогодні молодь розслабляється енерготоніками, різного роду слабоалкогольними напоями, безалкогольним пивом. Як з цим бути, власне? Коли батькам потрібно бити на сполох? Ну, во-первых, безалкогольного пива на Украине никто не производит. В бутылке Балтика 0,6 граммов чистого спирта. Поэтому сказку про безалкогольный алкоголь оставьте для дураков. Вот, и забудьте этот термин навсегда. Все, нету безалкогольного пива. Про энергетики могу вам сказать одну вещь. Это предмет особого разговора. Но мне удалось посмотреть один из докладов, в котором было доказано, что все дети, у которых была остановка от сердца на физкультуре, перед тем употребляли энергетики. Тема энергетики к нашей проблеме не относится, ей наркология не занимается, потушили пока что. Все остальное в отношении расслабления, хочу вам сказать, человек живет по законам Земли. Эти законы предусматривают, что он получает удовольствие при реализации своих основных инстинктов. При этом наши нервные клетки, передавая информацию от одной клетки к другой, выделяют в синапсах дофамин, гормон положительных эмоций. Удовольствие. Еда Дофамин, удовольствие. Секс, дофамин, удовольствие. Все, природа ничего другого не знает. с 2 h 5 UH в любом количестве, в любом вызывает выделение дофамина. А дальше в что вы его оборачиваете? В текилу, в коньяк, в шампанское по 500 евро за бутылку. Все это бред сумасшедшего. Потому что человек, который пьет алкоголь, он находится под действием. У него деформируется мозг. И этот деформированный мозг говорит: я пью как все, я пью чуть-чуть. К сожалению, я должен говорить правду. Я терпеть не могу людей, которые начинают рассказывать с экранов телевизоров, что профессор такой-то сказал, что в малых дозах алкоголь полезен. Да, мне. Я на этом зарабатываю. Я на горе людей зарабатываю. Это самое страшное, что может быть. Но если я не буду оказывать помощь, кстати, видите, 12 тысяч человек не пьют благодаря мне, да? Вот. Если я не буду оказывать помощь, эти бы 12 тысяч умерли. Но самое ужасное, что лучше бы, чтобы я был безработный. Потому что, в общем-то, это такая хворь. Она убивает всех, не спрашивая. Особенно молодежь.